Это Алекс Веперсом, И мы продолжаем серию диванных обзоров. Очень скоро все, наверное, поменяется. Вот, а потом вернется обратно. А, друзья, здравствуйте, здравствуйте! Сегодня у нас будет очередной обзор от, можно так сказать, от моих уже друзей старых добрых приятелей и просто хороших добрых ребят китайцев из компании Elif. Хотелось бы сказать огромное спасибо компании Liv за то, что представляет свои устройства мне на обзор. И сегодня, друзья, у нас в гостях новый кит от компании Elif под названием iJust 2. Вот он здесь. Есть вот такая вот коробочка, а он у меня непосредственно в руках. Так что поехали! Ну что, давайте-ка приступим к нашему сегодняшнему обзору. Поехали, друзья. Компания Leaf, компания Leaf занимается разработкой самых разнообразных устройств для парения. Я думаю, вы все в курсе, чем занимается компания Leaf. Выстрелили они с помощью iStick на 20 ватт и пошли, пошли, пошли. Компания Leaf является дочерней компанией компании Joytech, поэтому у них есть хорошие возможности и большой брат за спиной, как говорится. Но вообще компания Leaf является, можно так сказать, антиподом компании Joytech, потому что они производят более бюджетные устройства, но довольно-таки с хорошей характеристиками. И сегодня у нас на обзоре интересный кит под названием iJust 2. Было такое устройство под названием iJust. Вот вам фотография. Теперь это устройство получило совершенно новую жизнь. И сейчас мы очень подробненько о нем поговорим в моем клоузапе Так что давайте-ка мы сейчас нырнем ко мне на стол, который стоит вот здесь рядышком. И очень подробно поговорим об этом устройстве. Поехали вниз. Ну что, друзья, давайте-ка приступим к нашему клоузапу. Вот она коробочка от iJust 2. Вот здесь мы видим непосредственно сам кит. Точнее, все устройство, ну а также аннотация небольшая, и описание комплектации вместе с сертификатами и где это сделано. Снимая крышечку, мы встречаем сразу же все наше устройство. По сути, здесь лежит батарея, здесь лежит непосредственно сам бак. Если заглянем еще глубже, то мы найдем здесь кабель для зарядки вашего устройства. Довольно таки длинный micro USB USB вот такое вот зелененькое, салатовенькое. Да, вот не знаю, как на камере отобразится: да, салатовенькое кольцо для регулировки вашего обдува. Ну и естественно инструмент инструкция для вашего устройства, как его заряжать, что с ним делать, как с ним жить. Ну что, друзья, теперь давайте-ка немножко технических характеристик этого устройства. На данный момент само устройство возможно только в стальном цвете. Тут у нас встроенный аккумулятор, липольный аккумулятор на 2600 миллиампер часов. Заряжается этот аккумулятор от сети на 1 ампер в течение 3 часов при полном разряде. Здесь у нас подпружиненный пин. Минимальное сопротивление, которое поддерживает этот аккумулятор, это батарея от 0,3 Ом. Защита от короткого замыкания От перезаряда и от Полного разряда Ну а также установлен совершенно новый чип Очень маленький чип, который благоприятно Влияет на размер непосредственно самой батареи Мы попозже сравним ее с Симплом. Сам клиробак вмещает в себя 5,5 ,5 мл жидкости И способен работать с испарителями От Атлантиса, что Есть хорошо. Ну а также, естественно, сюда Подойдут испарители от Мело. Вот, друзья, это что касалось Технических характеристик. Теперь давайте-ка Померяем размеры. Итак, друзья, весь кит без жидкости с установленным испарителем вовнутрь весит у нас 125,3 грамма и 2 грамма. <с> друзья, высота самой батареи 81 мм. Диаметр 22 мм ровно. Высота клеробака 48 мм без дриптипа. Со стандартным дриптипом 63,5 мм. Ну и, соответственно, диаметр 22 мм. Внутренний диаметр дриптипа почти 10 мм, и внешний диаметр дриптипа у нас составляет 12 мм. Вот, друзья, были вот такие вот размерчики. Теперь давайте-ка поговорим непосредственно о каждом устройстве по отдельности. Начнем сверху и по порядку. Здесь у нас установлен съемный дриптип, который очень знаком многим из Lema 2. Вот, это точно такой же дриптипчик. Сюда становятся совершенно любые дриптипчики на ваш вкус и выбор. Основной бак, друзья, является неразборным, что, к сожалению, очень плохо. Вот, если вдруг разобьется стекло, вы ничего не сможете сделать. Я как ни пытался, и спиртом протирал, и резинками обкладывал, раскрутить у меня не получилось категорически этот бачок. Так что вот так заправляется он вот через эти вот отверстия. Одно отверстие для заправки, другое отверстие для вывода лишнего воздуха из бака. Прозрачное стекло, пирекс глаз и довольно-таки широкая шахта. Внутри у нас установлено силиконовое колечко, уплотнительное для того, чтобы ваш испаритель садился и не пропускал лишний воздух. Накручивается бак по резьбе непосредственно на саму базу. Если вы обратите внимание, да, он умещает 5,5 ,5 мл жидкости. Если вы обратите внимание на самих исп испарителях у нас до сих пор остались, осталась резьба, как и на испарителях от Атлантиса, но здесь она не играет никакой роли, потому что не накручивается непосредственно сам испаритель, бак накручивается на базу. Предустановлен у нас здесь испаритель на 0,3 ОМА, о чем говорит надпись на боку испарителя и поддержка от 3 до 80 Вт. Если сравнить этот испаритель со, с новыми обновленными испарителями от Атлантиса, выглядят они примерно одинаково, одинаковые по размеру, у Атлантиса немножко шире отверстия. Так как это новые испарители И здесь, и здесь у нас получаются вертикальные спиральки Но здесь у нас установлено две По-моему, в Атлантисе тоже две, если я не путаю Вот, но больше похоже, конечно, на старую версию испарителей от Атлантиса В общем, выглядит он таким вот образом Думаю, многим из вас он знаком визуально Непосредственно сама база Здесь у нас раз, два, три, четыре отверстия для получения воздуха Внутри у нас стоит пин, который плавает, насколько я понимаю да, внутри, друзья, у нас установлен плавающий коннектор, плавающий пин, точнее, вот он таким вот образом выглядит и вот так вот сюда вставляется. Так что будьте осторожны, если он может продавиться вовнутрь и не советую использовать этот атомайзер на модах с гибридными коннекторами. Здесь у нас силиконовая ринка, ну и непосредственно резьба, по которой накручивается сам бак. А в комплекте, друзья, у нас есть вот это вот силиконовое колечко, с помощью которого можно регулировать обдув на этом атомайзере таким вот вот образом проворачивая его вправо и лево. В общем, силиконовое колечко просто крутится по кругу и открывает, либо закрывает ваш обдув. Не знаю, насколько это решение хорошее, классная, веселая, здоровенская, но по мне так не очень. В принципе, это то, что касалось бака. Теперь давайте-ка, да, кстати, здесь у нас нанесение iJust 2, а здесь логотипчик компании Illiv. А снизу сертификаты и бла-бла-бла. В общем, вот так вот выглядел бак, друзья. Да, в комплекте только один испаритель на 0,3 ома, больше испарителей в комплекте нет. Теперь давайте-ка поговорим непосредственно о самой батарее. Здесь у нас сверху расположился латунный подпружиненный пин, это очень хорошо. Прорези под нижнюю подачу воздуха с этой стороны у нас отверстие для зарядки вашего устройства посредством микро USB и лампочка, которая сигнализирует о зарядке вашего устройства. Здесь у нас кнопочка расположилась, такая вот хромированная, которая при нажатии у нас загорается индикатор таким вот образом и мигает в случае разряда вашего аккумулятора. Вот, в принципе, система очень похожа на Joytech Ego One, ну и прочие Joytech. Здесь у нас нанесение iJust 2, вот здесь Elif, снизу у нас опять же Elif Premium Quality iJust 2. Ребята, лиф я вас очень прошу, э, убирайте такое количество надписей, это у вас везде написано, здесь написано iJust, iJust 2, здесь iJust, iJust 2, и Elif, Elif, везде Elif, не перепутайте, боже мой, можно было оставить только здесь, а здесь можно было вообще убрать. В принципе, вот такая вот, друзья, батареечка на 2600 миллиампер часов. Хотел бы сравнить ее по размеру с симплом, потому что реально батарейка является очень маленькой. Вот, обратите внимание на размеры. Реально батарейка очень маленькая. Вот совсем-совсем чуть-чуть выше симпла. Но это уже говорит о многом. Сама батарейка работает как мехмод, так что ее можно спокойно сравнить вот с мехмодами, по сути. Да, только со встроенной батарейки По сравнению с Атлантисом, по размерам Атлантис второй версии, вот, немножко выше слегка совсем, но в принципе они идентичны, отличная замена старому Атлантису, первому Атлантису вот, друзья, в принципе, вот так выглядело это удовольствие сейчас мы с вами это все дело заправим, естественно, вот, друзья, таким вот образом, можно так сказать, по стеночке вы заправляете ваш атомайзер да, могу сказать, что он реально вместительный но ну, я думаю, будет достаточно после этого, друзья, мы будем использовать испаритель, но я не буду использовать вот этот испаритель, дабы не портить себе ощущения. Я буду использовать те испарители, которые ребята мне прислали дополнительные. Да, я вам забыл совсем сказать, что существуют испарители на 0,3 Ома и испарители на 0,5 ОМ. Я, естественно, буду использовать испаритель на 0,3 ОМ. 0,5 ОМ мне не интересно. Да, вот здесь у меня 0,5 ОМ. Если вы обратите внимание, здесь вы сможете увидеть, что от 30 до 100 Вт можно использовать вот эти вот испарители на 0,5 ОМ. Вот, а здесь у нас 0,3 Ома и от 30 до 80 ват. Давайте-ка откроем один из них. Так как испаритель, который идет в комплекте, провонялся коробкой, это не очень хорошо. Я буду использовать тот испаритель, который был упакован на вот такой вот пластиковый пакетик. Что нам нужно в первую очередь сделать, друзья, это, естественно, смочить нашу ватку внутри. Вот. Ну а также сюда вот чуть-чуть Вовнутрь по кругу Вот таким вот образом Накручиваем наш испаритель Вовнутрь нашей базы Прекрасно Сейчас я оставлю Пускай это все дело Хорошенько пропитается И мы с вами попробуем Можно даже сказать Впервые попробуем Этот атомайзер И определим его По вкусу Так что Вот такой вот он iJust Кит версии 2. Поехали наверх, поговорим о его плюсах и минусах. Ну что, девочки и мальчики, вырвались с клоузапа. Теперь давайте-ка немножко поэкспериментируем. Здесь у меня заправленный, свежезаправленный, можно так сказать, iJust версии 2. Голова на 0,3 Ома. И давайте-ка посмотрим, что она делает. Как заявляет сам производитель, здесь у нас возможно эту голову возможно использовать до 80 ватт. Давайте-ка мы сейчас с вами проэкспериментируем, накрутим ее на эм, IPv4 и установим сюда. Ну, сначала установим 70 ватт и посмотрим, что у нас из этого получится. Как-то странно, почему-то IPv4 мне показывает чек это Давайте-ка проверим на другом устройстве, допустим, на iStick на 50 Вт. Да, друзья, я поставил голову на 0,3 Ом, но почему-то iStick на 50 Вт мне категорически показывает 0,5 Ом и все. <звы> Очень странно. <свы> вот такой вот проешь, проешь. Давайте-ка проэкспериментируем на другом, как SX Mini. Самое смешное, друзья, что э и IPv4 и SX Mini мне показывают чек атомайзер. Либо он не достает, хотя что вряд ли совершенно. Либо что-то здесь пошло не так. Хотя на самом iJust, на батарейке от iJust все работает. Странно, странно. Давайте-ка мы продолжаем эксперименты. Все-таки еще раз на iStick на 50 Вт. iStick на 50 Вт мне тоже показывает No атомайзер Видимо, беда, друзья, у нас состоит именно непосредственно в этом коннекторе. Что-то здесь не так. Но с самим аджастом это работает. И я немножко разочарован этими головами. Что-то с ними не так, друзья. Ладно, эксперименты с этим закончились. Теперь давайте-ка поэкспериментируем непосредственно самой батарейкой. Сейчас я сюда накручу дрипку под названием Бомбина. Выглядит это удовольствие таким вот образом. Вот, очень мелко. Здесь у меня намоточка 0,3 ома. Давайте-ка попробуем. Что у нас из этого всего получится. Батарейка зачетная. Сейчас я накручу сюда зефира. С намоточкой 0,3 Ом. Вот зефир. Закручивать до конца не получается. Потому что когда я закручиваю до конца. Потом почему-то батарея мне показывает. Э, мигает. Как будто короткое замыкание происходит. Ну вот здесь вот 0,3 Ом. Зефир. Так, опять то же самое. Открутим. О. В общем, друзья, за батарейку, по сути, зачет. Но я столкнулся с тем, что если закрутить до самого конца, допустим, зефир показывает короткое замыкание. А с бомбина нет таких проблем. Да, и, в принципе, свой бак работает тоже. Вот, еще разок. Вот такие вот эксперименты. Да, к сожалению, не получилось мне iJust, с обомный iJust накрутить на какой-то другой. Он мне показывает категорически, ну, здесь вы никогда не увидите ничего. Вот чек, атомайзер и все. Все. Вот, друзья, давайте-ка приступим. Приступим к нашему обзору и обсудим плюсы и минусы этого устройства. Вот, естественно, как всегда, мы начнем с минусов и с минусов и пойдем по порядочку. Первый минус я хочу поставить сразу за этот эксперимент, который я даже не записал для себя. Что-то не так с этими головами. Во-первых, она мне почему-то показывает 0,5 Ом, хотя я сюда накрутил 0,3 Ома. И почему-то не определяется бокс-модами другими, кроме iStick и родного iJust. Так что первый минус за непонятный с этими испарителями. Второй минус, друзья, неразборный и несменный бак Если вдруг вы разобьете стекло, то разобрать вы его не сможете И поставить какое-то другое стеклышко сюда В общем, это катастрофа, если вдруг вы разобьете это стекло Вот такой вот минус Следующий минус, в комплекте всего лишь один атомайзер на 0,3 Ома Второго нету Я думаю, что стоило бы людям дать возможность попарить подольше Третий минус, друзья, место для зарядки вашего аккумулятора Находится не в очень приятном, можно так сказать, месте Потому что когда вы держите ваш аккумулятор в руке и нажимаете на кнопку Получается, что палец ложится сверху на это Отверстие и как-то неприятное ощущение От острых граней вот этого отверстия Так что я думаю, что лучше бы все-таки сделали Как в Ego One, здесь вот снизу Следующий минус, друзья, непосредственно за саму коробку Точнее за тот клей, который используют Ребята, клеивая вот эту вот мягкую Поверхность. Этим запахом Клея пропитывается испаритель И, соответственно, никакого Удовольствия вы от парения не испытываете Так что минус за клей В коробке. Друзья, с минусами я закончил переходим к придиркам есть у меня придирочки значит первая придирочка вот за хромирую кнопку она как-то выбивается полностью из общей картинки и ну мне не очень нравится не очень эстетически красиво так что придирочка за хромированную кнопку следующая придирка за сомнительное кольцо регулировки обдува я бы лучше вообще не ставил сюда регулировку обдува потому что по затяжке я могу сравнить этот атомайсер iJazz 2 с Атлантисом первой версии. Затяжки у них примерно одинаковые, может быть на Атлантисе, на новом Атлантисе немножко легче, но по ощущениям я примерно э, представляю, что именно такая же затяжка, как на первом Атлантисе. Окей, друзья, с минусами и придирками закончили. Переходим к плюсам. Плюсы здесь тоже есть. Ну, во-первых, первый плюс, друзья, за подпружиненный пин. Это лайк это хорошо. Даже в Ego One такого нету. Довольно-таки компактный размер, и это тоже круто. Даже с тем же Симплом они смотрятся как два брата. Одинаковые по размеру. Вы можете использовать здесь как дрипки, так и э, какие-то сабомные клеробаки и довольно-таки компактно это будет все лежать в руке, так что лайк за компактность. Следующий плюс, друзья, за поддержку испарителей от Атлантиса, первой и второй версии, это тоже хорошо, так что если вдруг вы хотите больше обдува, больше, не знаю, чего-то еще, то вперед вы можете использовать там и эти испарители. Друзья, следующий плюс у нас за вместительный бак, 5,5 мл это лайк, это хорошо, довольно-таки много вмещается жидкости, и я думаю, что для многих это будет реальным плюсом. Следующий плюс, друзья, поддержка низкого сопротивления от 0,3 Ом поддерживает вот этот аккумулятор и я, можно так даже сказать, где-то этим аккумулятором даже восхищен. Следующий плюс, друзья, за саму кнопочку, точнее, за ее нажатие. Она очень мягенькая, приятненькая, ну и то, что сама, сама батарейка имеет 22 мм в диаметре, стандартный, можно так сказать, размер, это тоже очень хорошо. И последний плюс, друзья, для всех это, я думаю, будет плюс, потому что, ну, во-первых, я уже снимаю этот обзор и буквально сразу же отдам это устройство человеку одному знакомому, он очень сильно хочет. За стоимость. Весь кит стоит 30 долларов. Даже чуть-чуть меньше. На сайте Heaven Gifts я увидел именно этот ценник. И я безумно лайкаю за эту цену. 30 долларов за собомный кит вместе с батареей на 2600 мА. С поддержкой 0,3 Ом. С подпружиненным коннектором. С классной кнопкой. И с возможностью использования сменных испарителей от Atlantis. Это круто, друзья. Вот. Вот такой вот плюс последний за 30 баксов. Что я могу сказать? я считаю, что этот кит удался. Я ставлю огромный лайк, опять же, компании Leaf. Они молодцы. Вот осталось, может быть, это проблема только этого испарителя, на самом деле. Я надеюсь, что остальные испарители, вот эти вот все, будут работать хорошо. В общем, девайс я считаю заплюсованным и буду рекомендовать его к покупке, особенно людям, которые как-то пытаются на этом деле сэкономить. Да, естественно, не получится сэкономить со сменными испарителями, но очень много видео в интернете по перемотке онных. Все, друзья, на этом я заканчиваю Свой обзор. Спасибо вам большое за внимание, за то, что посидели в моей компании, и узнали для себя что-то новое. Вкусного вам пара. Пока-пока. Увидимся на этом канале. С вами был Алекс from Vapor's MD и до новых встреч. Удачи. А я пошел в стрим батарейкину. Пока.